И снова здравствуйте. Две подружки встречаются одна другой. Ой, Розочка, ты так похорошела, похудела. В чем же секрет? Да, я тебя умоляю, никакого секрета. Перешла на правильное питание. Не ем пиццу, сладкого, мучного, антицеллюлитным кремом, мажусь. Занимаюсь спортом 2 раза в день. Ложусь спать в 10, встаю в 6. Занимаюсь йогой и медитацией. Да, еще отказалась от алкоголя и табака. Вау! А что за крем? Улыбайтесь.